мажете клей прижимаете латку опять же таки и вот э, в случае с шиной наоборот в идеале лучше быстро ее поставить и очень сильно ну не очень сильно а в пределах там нормы там допустим накачать ее на, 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 ну, на 4 бара чтобы камера сдавила эту латку к шине и, и она хорошо там приклеилась давай наверное скажем как э, назад депортировать колесо давай. для того чтобы заблокировать разное колесо, во-первых, ну, здесь неважно, да, в какой сторону оно будет стоять. В случае, когда колесо дисковое, диск всегда стоит слева. Вот вы ставите колесо, здесь диск, ну, вот здесь. Смотрите на шину. Обычно на шинах есть стрелочка, в какую сторону она крутится, по вот. движению. Здесь у нас стрелка указывает вот, движение в эту сторону. Вставляем шину. Есть еще такой секрет, я всем советую. Когда ставите шину, желательно ставить надпись напротив ниппеля. Чтобы запомнить, в каком положении она стояла. Это очень важно, потому что вы когда наезжаете на акацию, вы вроде заклеили камеру. Запортировались, накачали, блин, снова спускает. И вроде и камера висела, высохла, да? Почему? Потому что в шине осталась акация. Так вот, вы когда вот так выставляете шину напротив ниппеля, надпись, ну, в идеале, конечно, так делать. Вы снимаете камеру, смотрите, где э, было отверстие. Берете камеру. И вот начинает нифеля. Желательно запомнить, э, какой стороной она снималась. Вот. Смотрите, допустим, дырка была здесь, да? Смотрим. И, э, это все, конечно, лучше вначале визуально осмотреть, потому что если это акация либо проволока, она будет выглядеть. Если этого не видно, то uh -huh. берем пальцами очень аккуратно, щупаем. Скорее всего, часть проволоки, либо акации, либо еще чего-то останется внутри. Она может быть за подвесой не видно, да, но она останется внутри, поэтому очень аккуратно на ну, ее еще смотреть надо. Можно вообще шину опять же таки вывернуть, и, на, и посмотреть. Ну, вот чего советую так ставить надписи Потому что будет легче потом находить всякие акации вот, вот. Сейчас давайте на камеру чуть накачать, чтобы она имела такую круглую форму. Еще что важно, если у вас стоит об одной тормоз, типа в там на большинстве ободов есть такая вот линия, индикатор называется. Когда эту линию становится не видно, это означает, что обод желательно заменить, потому что вот здесь она уже стерлась почти. И на ощупь вот можете ощутить, какой какая стенка опыта получается. Чувствуете, да? Это уже как-то неправильно. Она становится такой, как бы, чуть круглой. Когда у вас вот эта линия стирается, это означает, что стенка обода становится тонкой и малейшая какая-то яма, ну может не малейшая, там наезд на камень, на бордюр, может просто выломать эту стену. И это все может закончиться ну, не очень хорошо, поэтому за такими вещами надо следить. Но когда у вас стоит диск, там уже как-то не важно. У ну, вас, вот, кстати, необслуженный автобус тоже. такой

По, дырки по дырмам. Ну вот, в принципе, ви видно, да. Так нормально? Ты все мои секреты разбиваешь. Ну, вот так вот, я. Вот, выставили мы нашу надпись. бывает такое, что их нет. Реально. Значит, вставляем шину одной стороной. Вставляем золотничок. Да, И... тут можно фиксировать. Ну, фиксировать можно либо в начале, либо в конце. Но лучше слегка его накрутить, чтобы он потом не утопился. И вот такими движениями вставляем камеру в э крышку. После этого еще раз смотрим или она не выступает, или... И очень, ну, очень желательно бортировать голыми руками всегда. Без лопаток, вот это, и тем более без отверток и так далее. Потому что бывает такое, что вставляют отвертку, раз и блин, снова клеится. Вот это желательно все делать руками. Если тугая покрышка новая, ее можно смазать ну, в полевых условиях даже с виной. Вот это, вот, это вот, вот Серьезно. В домашних условиях водой смыло Смазывайте вот эту вот сторону она встает идеально вообще вставляем очень важно заканчивать это дело не э, в том месте где золотник можно сбоку можно напротив но не в этом месте почему так потому что если мы будем заканчивать бортировать здесь мы пальцы можем сорвать золотник просто и все, ну тут, в принципе, шина уже убита, она полыми руками становится. И накачиваем. Накачивать желательно хотя бы до трех с половиной, чтобы шина хорошо стала. Вот. вот когда ставишь без камерки, они, они вообще вот хлопают, прям, знаете, как приезжаешь на шиномонтаж, накачиваешь плюсом, бах-бах-бах. Это должно для, ну, для, того, чтобы вот эта, вот эта часть покрышки стала хорошо в замок. Бывает такое, что поставил шину, накачал, она вот так гуляет по опыту. В одном месте она выше, в другом ниже. Вообще на всех шинах есть такая вот, типа как индикация, типа как, я э, не знаю, как она называется, ну полосочка что ли. Вот вы накачиваете шину и смотрите, если если эта полоска либо сильно высоко находится, либо сильно низко, это уже неправильно. В идеале, когда э, эта полоска находится на уровне опытом. То есть вы крутнули колесо, смотрите, эта, эта полоска там не прыгает, значит хорошо. Бывает такое, когда шина новая, ты ее накачиваешь, она в одном месте может вот так утопиться немного и не хочет вылазить. Для этого желательно снять шину, намазать ее мылом и накачать. Либо если шина уже такая чуть-чуть старая, просто ее сильно накачать в пределах допустимых, ну, допустимых ног, чтобы она стала. И потом, и потом спустить. посадку вы рассказывали, да? Про посадку Юра расскажет. Да. И ну, я вот сейчас соберу колесо. Э, расскажу, вам, э, что велосипеды можно проводить в укрозалезнице. Э, это если вы куда-то вот, на полотенце, вы можете руки а, Вот. Видите, э, велосипеды в разобранном состоянии, запакованы в пленку, або в специальный велочехол. Велочехол это Тканина або якась цупка поліетилен або ще щось. От і ви можете лишити велосипед на третю полку укрзалізниці, це безкоштовно. Якщо ви в дізелі, це міського напрямку поїзда то ви, якщо ви його не розбираєте, то ви платите пів білети, ну, вартості вашого білету. Тобто, якщо там 20 гривень білет, то 10 гривень платите за ну, багаж Специфіка пакування в аеропорт, тобто це якщо вони з перельотом, там йде ну, спеціально або в коробку картонну ви пакуєте, зараз я покажу, деталі ну, знімати, або просто можете брати, але я не рекомендую просто той же самий політілен, але все може ну, зламатися ці деталі. Вони, ну, вони, Якщо без коробки, ці всі деталі вони ну, не захищені. Ну, це вот, якщо вони можуть положити там ну, інший якийсь чемодан або що щось, і ї... це погнеться, ну, воно якби при перевозці isto... mm. до Антон, а какие там габариты? Там руль заставляють знімати в самолете? Э, самолет сейчас... Сейчас я на колесо накачаю. Вот. Как это, Антон? Так. и там есть ограничение по весу до, как бы, до 32 килограмм. Вот это смотря линия. Вот. Да. Э -э такой, э